Добрый день, уважаемые слушатели. Это разговоры у камина об истории и современности. Сегодня я хотел бы поразмышлять, поговорить о некоторых особенностях, о некоторых чертах биографии святого благоверного князя Александра Невского. Как вы знаете, на прошлой неделе мэрия Москвы устроила голосование по поводу того, какой памятник поставить на Лубянской площади. И в конце концов пришло к здравомыслящему выводу, что никакого памятника там пока мест не нужно. Усилия коммунистов вернуть туда памятник кровавому палачу Дзержинскому были отбиты. С другой стороны, мне так совпало, на этой неделе довелось читать работы участников одного конкурса сочинений среди школьников и кадет, посвященных в том числе Александру Невскому. И вот дискуссия, вспыхнувшая вокруг памятника, эти работы напомнили о том, что вокруг имени святого благоверного князя существует множество мифов, а в глазах массового сознания образ Александра Невского тесно увязан с образом актера Николая Черкасского из советского фильма «Александр Невский». Александр Невский – это прежде всего полководец, одержавший огромные победы, отразивший нашествие на Русь с запада, не поддавшийся римскому папе, не принявший на Руси католичество и договорившийся с Батыем, потому что воевать на два фронта он не мог, а угроза с запада была важнее. А потом его прославили как святого, а потом Петр Великий перенес его останки в Санкт-Петербург, учредил орден и так далее. Надо сразу учесть, что, конечно, Александр Невский относится к тем историческим фигурам, где между реальным князем, жившим в XIII веке, и его образом присутствует неизрядное различие. Существует как бы два Александра Невских. Один – Александр Ярославич, никогда в жизни не носивший этого прозвища, оно дано позднейшими историками, уже в XVI-XVII веках, живший в сложнейшую, тяжелейшую для Руси эпоху Батыева нашествия, и другой образ, который постепенно сложился из жития и из государственной русской традиции. Я хотел бы в своем сегодняшнем размышлении поговорить о нескольких аспектах жизни Александра Невского, о некоторых связанных с ним вот таких вот мифологемах. Ну и первая тема, о которой хотел бы поговорить, это отражение нашествия с запада и князь Александр Невский как герой русского северо-запада. Вот в учебниках, по которым я учился, и по многим школьным учебникам сейчас наблюдается такая картина, что в XIII веке на Русь обрушилось две напасти. С востока пришли злонеистовые монголы, которых историки XIX века именовали татарами, а сейчас политкорректно принято именовать ордынцами. И страшно разорили русские княжества, которые не смогли дать отпор по причине своей раздробности. А с запада, пользуясь вот этим разгромом, пришли немецкие рыцари-крестоносцы, которые тоже ставили цель покорить Русь. С монгольской ситуацией мы поговорим чуть позже, а сейчас давайте обратим внимание на русский северо-запад, откуда там взялись немцы. Напомним, что вот из исторической географии, что к концу XII века западные русские княжества, именно Полоцкое, Псковское и Новгородское, Псков тогда еще вассал Новгорода, утвердились на вот своих рубежах. Между ними, европейскими государствами, образовалось пространство, своего рода ничейной земли. Это территория нынешних балтийских государств, Латвии, Эстонии и отчасти Литвы, и это Финляндия. В этих местах жили племена латгалов, эстов, жмуди, сумь, емь, чухна и прочие чухонцы, которые
еще не вошли в стадию государственности. У них были какие-то вожди-князьки, упоминаемые в русских летописях, но и археология, и собственная хронология показывают, что никакого государства там не было. Это были пребывающие в язычестве племена, жившие вот такой вот патриархальной жизнью. Русские по каким-то причинам интереса к территории нынешней Эстонии и Латвии не проявляли. Единственным русским форпостом в этих землях был город Юрьев, ныне эстонский Тарпту или немецкий Дарпат. Что происходит в 13 веке? В начале 13 века в эти земли приходят немецкие рыцари-крестоносцы и немецкие миссионеры, которые начинают обращать местное население в христианство, конечно, западного извода, и начинают его колонизировать. И создается несколько таких вот крестоносных государств, а именно это Рижское архиепископство, Дербцкое архиепископство, орден меченосцев, которые, благодаря применению современных военных технологий, рыцарской конницы, арбалетов и умения строить каменные крепости, эту территорию с собой утверждают. Ну, напомним, что на севере этой территории появляются датчане, основывающие Ревель, колывание русских летописей или нынешний эстонский Таллин. И вот так европейское рыцарство появляется в Прибалтике. Надо отметить, что было их там весьма немного, что орден меченосцев был весьма небольшой, не более 100, 150, максимум 200 рыцарей. И, конечно, главную задачу они имели в утверждении этой земли. Основав два крупных порта, а именно Ригу и Ревель, они во многом вступают в торговые отношения с Русью. В начале 13 века происходит целый ряд стычек между полоцкими, псковскими, новгородскими русскими и вот этими новопришедшими крестоносцами. И это не носит характер завоевания, то есть никто из русских князей не ставит цели скинуть крестоносцев в Балтику, и никто из крестоносных вождей, магистров ордена меченосцев или рижских епископов не ставит целью взять Псков, Новгород, Полоцк и так далее. Это споры между собой, обычная для Средневековья воинственная граница, которая всегда вот в таком состоянии пребывала. И напоминаю, что Средневековье – это перманентная война всех против всех, когда, в общем-то, каждый носит на боку меч и охотно им пользуется. Ситуация начинает меняться во второй четверти 13 века, когда образуется новая сила в этих территориях, а именно Литва. Вот Литва, оказывается, литовские племена, их там было несколько, значит, которые оказалось единственным из этих вот балтийских племен, которое самостоятельно вступило на дорогу государственности. Появляются литовские князья, появляются воинственные литовские дружины, которые начинают совершать набеги на соседей. Причем всех без разбора. Они бегают на запад, на Пруссию, они ходят на север, на владение меченосцев, они ходят на восток, на полоцкие земли, они атакуют псковские земли. То есть это становится беспокойный воинственный сосед, стремительно превращающийся в такой крупный народ и будущее государство, будущее Великое княжество Литовское, который станет потом составной частью Речи Посполитой. Вот литовский фактор в этих ситуациях, когда говорят о противостоянии крестоносцев и Руси на северо-западе, обычно забывают. А между тем это третья страна, которая отнюдь не лишняя. Напоминаю, что в 1236 году в битве под Жальгирисом литвины наголову разгромили войско ордена меченосцев, попросту его почти полностью уничтожив. Кстати, немногие знают, что в этом же походе принимали участие псковские ратники на стороне крестоносцев. Псков стремился тоже оградиться от литовской опасности. Псковичи также полегли на том самом роковом поле, которое составляет сейчас место литовской гордости и славы. Что происходит в конце 30-х, в начале 40-х годов 13 века, когда в Новгороде княжит юный Александр Ярославич, князь новгородский, а фактически наместник своего отца Ярослава Всеволодовича, который в 1937 году даже удостаивается титула киевского князя, он занимает ненадолго Киев, а потом наследует своему павшему на Сите брату Юрию Всеволодовичу, становится великим князем Владимирским. Итак, что здесь происходит? Два сюжета мы видим. Первый – это борьба между Новгородом и только что рождающимся шведским королевством за Финляндию.
Вернее, за те земли, которые сейчас называются Финляндией. Надо отметить, что шведское государство в ту эпоху тоже переживает период своего складывания. Его столица располагается еще в Упсале. Еще не основан Стокгольм. Его основал тот самый Биргер Магнуссон, которого русская традиция традиционно считает предводителем шведов в битве на Неве. И обе стороны активно посылают в Южную Финляндию свои отряды за данью и одновременно с целью обратить живущие там финские племена в христианскую веру. Шведы пользуются стратегией опорных замков. Они строят замок Турку, который становится их форпостом в Южной Финляндии. И вот в 1240 году шведская экспедиция отправляется в устье Невы, в общем-то, с одной единственной целью. Скорее всего, шведы хотели основать и там крепость, взять под контроль Невское устье, и тем самым завершить вот это окружение, отсечь русским возможность действий в Южной Финляндии. Надо отметить, что шведских источников об этом походе сохранилось крайне мало. В Швеции устойчивая традиция хроник и летописаний складывается даже позже, чем в русских землях. Первые шведские хроники, которые нам известны, они относятся к XIV веку. То есть для них поход на Неву – это когда-то предание старины глубокой. В русских летописях, в нашей традиции, подается, что это вот шведская агрессия. Ярл Биргер, возможно, Биргер Магнуссон действительно руководил этой экспедицией, как склоняются многие современные историки, высаживается на Неве и посылает Александру в Новгород гордое послание: «Князь Александр, если можешь, сопротивляйся, но я уже здесь и пленю землю твою». И дальше Биргер предстает в нашей традиции таким легкомысленным идиотом. То есть он посылает вот это гордое послание и никуда не идет. Александр, правда, в борзе, конечно, он спешит, но все-таки успевает собрать войско, провести разведку. Да, мы знаем, что вот местный финский старейшина Пилгусий сообщал русским воинам информацию о том, что там происходит. Это сохранилось в преданиях, в летописях, в житии. Выдвинуться, разработать планы атаковать шведов, который пришел уже завоевывать землю Биргер, просто тупо стоит и ждет. Если мы не считаем ярла Биргера идиотом, то можем предположить другое, что шведы вовсе не собирались идти в поход на Новгород. Сил штурмовать богатый, крепкий город у них отродясь не было. Скорее всего, шведы действительно разбили лагерь и приступили к строительству вот этого самого замка, опорного пункта в устье Ижора, который должен был запечатать для русских Неву. И исход Невской битвы, он очень хорошо в эту картину вписывается. Александр подводит в малой дружине своего войска, атакует шведский стан, наносит шведам тяжелый урон и быстро отходит. Шведы подсчитывают протой, подсчитывают убытки, грузятся на корабли и убираются во свояси. Почему? Потому что их предводитель понял, затея с постройкой крепости не удалась. Вести бой с судовой ратью, с русской конницей он не может, так сказать, построить крепость ему не дадут. Он уходит. Поход сорвался. Теперь посмотрим на ситуацию, связанную с противостоянием Новгорода и Ливонского ордена. Во-первых, надо отметить, что там происходит определенная смена составов. После поражения ордена меченосцев под Жальдейсом в Ливонию приходят парни в белых плащах с черными крестами. Это Тевтонский орден, который как раз незадолго до этого был переведен из Святой Земли и Румынии в Пруссию, где, собственно, занимается строительством, покорением прусов. И вот братья-рыцари выделяют какой-то контингент, который должен заместить место меченосцев. То есть это новые люди. Новая тла по-новому метет, и начинается снова прощупывание рубежей Новгорода. Далее наблюдается в 1241 году уникальная ситуация, когда Псков признает власть Ливонского ордена. У нас описывается, как рыцари захватили Изборск и Псков, однако даже сами рыцари не описывают такой героический поход со взятием сразу двух русских крупных городов. Скорее всего, отечественные летописи упоминают, что, в общем-то, у рыцарей были в этих городах доброхоты, которых, собственно, сдали. С чем это связано? Скорее всего, это связано с литовской опасностью. Разгром русских войск, разгром русских княжеств не дает Пскову возможности получать помощь от Руси для обороны от Литвы.
А рыцари, ребята, вояки хорошие, к тому же старые союзники, глядишь, от Литвы-то они нас и оборонят. И поэтому Псков принимает немецких наместников. Новгород реагирует на это, приглашая обратно Александра. Новгородцы, напомню, его изгнали перед этим. И вот Александр завязывает пограничную войну с орденом. Это не выглядит отражением агрессии. Александр возвращает контроль над Псковом и Изборском, после чего совершает рейд в немецкие земли. Его цель – спровоцировать рыцарей на крупное сражение. Рейд проходит с переменным успехом. Но известно, что отряд некого Домаша Твердиславича попал в засаду и был перебит рыцарями. А потом происходит знаменитое сражение 5 марта 1242 года на Чудском озере, где ратники Великого княжества Владимирского и при некоторой новгородской поддержке одерживают крупную победу. В наших летописях, в нашей исторической традиции принято описывать, какой Александр Невский был замечательный полководец, как он лихо придумал тактику, позволяющую разбить немецкий строй клином, свиньи. В общем, его полководческие таланты. Надо отметить, что, безусловно, полководческие таланты Александра Ярославича были, но как именно они проявились в Чудском сражении, мы по большому счету не знаем, потому что описание до нас дошло очень отрывочное. Знаем, что Александру действительно удалось рыцарей атаковать с флангов и разгромить преследовавших до 7 верст аки по аэру, а иных в воде потопи. Ну, вот в фильме Александр Невский рыцари пафосно проваливаются под лед, так сказать, но как это происходило в реальности, некоторый ответ на это дает комплексная экспедиция Академии наук Советского Союза, Академии наук СССР, проведенная на рубеже 50-60-х годов и посвященная поиску места ледового побоища. Экспедиция была комплексная, в ней принимали участие историки, археологи, гидрологи, даже туристы, которые проверяли возможность существования водных путей по рекам. И не все ее результаты сейчас принимаются научным сообществом, но ряд интересных открытий экспедиция сделала. В частности, например, в центре Чудского озера существует своего рода аномалия, так называемая Сиговица, где со дна бьют мощные подземные источники, и лед в этих местах не замерзает. То есть вполне возможно, что из отступающего после сражения немецкого войска какие-то люди действительно оказались там и действительно утонули. И летописец это отметил, потому что это вот действительно необычно. Зимой люди утонули. После этого сражения Александр вступает с орденом в переговоры и заключает с ним выгодный для Новгорода мир. Далее мы видим, что на самом деле вот этими двумя громкими победами слава Александра не исчерпывается. Действия Александра на северо-западе не исчерпываются. Будут еще сражения подобного рода порубежной войны с рыцарями, будет поход на Юрьев в 1262 году. Причем поход, опять-таки, частично успешный, то есть город взяли, цитадель рыцарей удержали. Но в целом это не отражение агрессии, которую, в общем-то, довольно слабосильный по своей структуре рыцарский орден против Руси не вел. А обычная для Средневековья вот такая пограничная война, перемежающаяся мирами, переговорами, торговыми отношениями, где существуют очень интересные особенности. Например, Рижское архиепископство традиционно признает себя вассалами полоцких князей. Реально никакой власти у полоцких князей над Ригой нет, но вот традиционно Рига ее признает. Традиционно Юрьев или немецкий Дерпт признает право, то есть обязанность платить дань новгородскому князю. Впоследствии вот этот прецедент с Юрьевской данью будет использован Иваном Грозным для начала Ливонской войны. Но в целом мы имеем дело с обычным пограничным конфликтом. Почему он приобретает такое значение в глазах русских, отечественной историографии? Ну, во-первых, когда идет черная эпоха, идет эпоха погрома Руси татарскими, монгольскими завоевателями, упоминание о том, что вот где-то мы когда-то одерживали в то же времена победы, оно, конечно, очень позитивно. Второй аспект – это, конечно, геополитическое и военное противостояние России и Германии во второй половине 19-20 веке. Ну, или, вернее, даже сказать, в конце 19-го, в начале
в 20 веке. Две мировые войны, конечно, пробуждали интерес к эпохе, когда русские и немцы впервые столкнулись с оружием в руках. И образ Александра Невского становится важной частью патриотического мировоззрения. Ну, точно так же, как с немецкой стороны приобретает пропагандистское значение образ первого магистра Тевтонского ордена Германа фон Зальца. Точно так же к Александру Невскому обращается Петр Великий, потому что ему нужен прецедент первой победы русских над шведами. И первая победа одержана в устье Ижоры, неподалеку от устья Невы, там, где он строит свой замечательный парадиз, был одержан Александром Невским. И поэтому именно Александр Невский выбирается как святой покровитель Санкт-Петербурга. Вот здесь последующее значение событий значительно больше, чем их значение для современников. Но и для современников тоже пренебрегать не стоит. Александру Ярославичу удалось в сложных исторических обстоятельствах защитить интересы русских северо-западных княжеств и тем самым оказать немалую услугу им, но и всей Руси в целом. А также одержать целый ряд побед в войнах с Литвой. Второй сюжет, который неизменно всплывает при разговоре с Александром Невским, это его отказ принять королевскую корону из рук римского папы. Обычно публицисты любят строить такую классическую дихотомию. Вот два русских князя, Александр Ярославич Невский, Даниил Романович Галицкий. Папа Римский предлагает им принять королевскую корону, то есть войти в состав его западной католического пакс христианика. Александр Ярославич отказывается и становится родоначальником Великой России, а Даниил Романович принимает, и уже при его детях его княжество, его королевство поделено между соседями Венгрией и Польшей и сгинуло. Вот, смотрите, вот она награда за правильную веру. В наше время это приобретает еще одно значение, потому что Даниила Романовича Галицкого числят одним из первых основателей украинской государственности, наши южные соседи. И вот историки, публицисты славят мировоззренческий выбор Александра Невского, который понял, что сохранение православия для Руси, безусловно, важнее, чем возможная помощь со стороны католической Европы. Здесь надо учитывать целый ряд обстоятельств. Не принижая заслуг Александра Ярославича Невского, надо учитывать целый ряд обстоятельств. Во-первых, разрыв между западной и восточной церковью в XIII веке вот только-только становится уже осознаваемым реальным разрывом. Потому что в XII веке католики и православные еще воспринимали себя как часть единого пакс христианика. Еще рассматривали вот это вот событие 1054 года, как папа с патриархом поссорились первый раз, что ли, авось как-нибудь уладится. И лишь с десятилетиями, с веками, вот к XIII веку, это произошло уже окончательный раскол. Второй момент важный, что обе стороны, конечно, стремились, особенно католики, как-то эту ситуацию исправить. Она считалась ненормальной. И в стремлении римского папы объединить церкви идет речь не только об экспансии римского первосвященника, но и действительно попытке уврачевать вот этот вот раскол, расколовший христианскую церковь на две составляющие. Очень сложный богословский вопрос, почему это не удалось сделать. Но важно, что эта граница уже тогда была. Хотя воспоминания о прошлом единстве христианского мира еще вполне себе были живы и вполне себе могли находить отклик. Скажу больше, они будут находить отклик даже в 15 и даже в начале 16 века. Но это уже другая история. В чем подразумевалось, почему Александр Невский отказался? Можно считать, что это было у него божественное откровение, но не надо забывать о том, что были вполне реальные земные мотивы. Дело в том, что Александру Ярославичу доводилось путешествовать по Монгольской империи.
Он ездил ко двору великого хана в Каракарум, он видел, что из себя представляет огромная держава чингизидов. В то же время он очень хорошо знал, что представляют из себя немецкие рыцари, он с ними воевал. Храбрые вояки, умелые, достойные воины, отличные кавалеристы, но да мало их. Даже если Папа Римский может прислать пару тысяч рыцарей, это какое-то немейное войско Европы, монголы их сотрут в порошок, просто задавят количество. Не в силах тогдашней Европы противопоставить адекватную военную мощь империи чингизидов. Не союзник она. Освободиться от монгольской зависимости при европейской помощи было невозможно. К тому же, надо понимать, что Папа Римский только воображение конспирологов, такой вот все контролирующий духовный монарх, повелевающий всей Европой с жесткой дисциплиной, ничего подобного. Современники очень хорошо помнили, чем кончился Четвертый крестовый поход. Когда рыцари, которые отправились спасать чудом держащееся государство крестоносцев в Святой Земле, вместо этого разгромили Константинополь. История там была долгая, сложная, важно, что посылали их не за этим. В результате пали и крепости крестоносцев в Святой Земле, и с империей ромеев, которую мы называем Византией, тоже как-то нехорошо получилось. Поэтому это тоже было ненадежно. Соответственно, на Руси о падении Константинополя знали очень хорошо. И помощи крестоносцев, в общем-то, особо не ждали. Так что, помимо духовного продвижения, у Александра Ярославича был трезвый, прагматический расчет. Теперь обсудим важный сюжет, касающийся отношений Александра Ярославича с монголами. Дело в том, что именно эта его роль вызывает определенные споры, даже такое недоумение. Александр Ярославич русский национальный герой, герой, бивший вот, захватчиков на Западе, условных, да, в мифологии, и в то же время подчиняющийся монгольскому хану, более того, подавляющий антиордынские выступления. Откуда такая роль? И вот здесь начинаются размышления на тему, что иго Орды было не такое уж и тяжкое, что Орда хотела только дани, что она не вмешивалась в жизнь, в душу русских людей, не требовала сменить веру. Вот такое вот ордынское равнодушие, дифферентность, обычно для языческих держав к религиозным вопросам, рассматривается как добродетель. Давайте посмотрим, что же происходило на востоке Руси, как складывались отношения Руси и Орды. А сразу надо отметить, что Чингизова Орда представляла из себя, в общем-то, такое сложно-составное государство. Был великий Каган в Каракаруме, которому подчиняли все, и были улусы, владения, управляемые отдельными родами чингизидов. Русь входила в состав улуса Джучьева, ставка которого располагалась на Нижней Волге. Условно называют Сарай-Бату. Город, основанный Батыем. Эта разница очень хорошо подчеркивалась в разных русских летописях. Там подписано, что русская земля стала Ханови и Батыева. Под ханом подразумевался великий Каган, пребывающий в Каракаруме. Именно к нему отправлялись изначально на поклон русские князья. И отец Александра, великий князь Ярослав Всеволодович, и сам Александр Ярославич. И именно оттуда прибывали монгольские чиновники, производящие число, перепись населения для расчета дани. И вот здесь надо отметить, что поговорить подробнее о том, что такое представляла монгольская дань, и поговорить, и мы тогда можем понять, чего добился Александр Невский в отношениях с Ордой. Надо отметить, что Орда, или вот, в общем, монгольская империя, обладала хорошо развитым механизмом переработки покоренных народов. Понятно, что те, кто сопротивлялся воле великого хана, должны были быть истреблены, но монголов, опять же, не устраивала система вассалитета. Они прекрасно понимали, что князь, который сегодня смирился перед монгольской властью, завтра восстанет и победит. Ну, вдруг победит. Ну, получит шанс на победу, мало ли что. Не надо никаких князей. Но как его казнить, если он уже присягнул на верность? Вот прошел между двух огней, выпил кумыса и так далее. А вот тут заступал такой механизм, как дань. Что такое дань? Вот ее рассматривают обычно как налог. Вот Русь привозит серебро монгольскому хану, налог.
Вот Лев Николаевич Гумилев писал, что это вообще небольшая плата за союз, за защиту монголами русских земель. От кого монголы защищали русские земли, осталось загадкой. Но без понимания именно такое. Небольшая денежная сумма. В реальности механизм сбора дани представлял собой именно механизм переработки покоренных народов. Как это делалось? Проводилось число, когда по численности населения определялся размер дани, который может платить та или иная территория в казну монгольского хана. Дальше эта территория отдавалась на окуп, на аутсорс, говоря современным языком. Приходил торговый человек, ну, в Руси такие люди были, как правило, мусульмане, их называли басармены в русских летописях. Хотя мог быть китаец, мог быть еврей, мог быть даже татарин, мог быть монгол, в общем, кто угодно мог быть. Который вносил в казну хана эти деньги, а потом отправлялся собирать их с податного населения. Естественно, собирал он много. Ну, во-первых, он собирал то, что он заплатил хану. Тут все понятно, надо компить. Во-вторых, он собирал себе за вредность. Надо же, кстати, недаром же я работаю, да? В-третьих, он руководствовался еще и против. Нельзя разорять данников до конца. Контракт там многолетний, надо еще в следующем году что-то собрать. Но желательно собрать побольше. И вот какая была ситуация. Татарский баскак собирает дань. Собрал, много собрал. Страшно отразилась эта дань в русских народных преданиях. У кого нет золота, корову возьмет. У кого нет коровы, черь возьмет. У кого нет черри, жену со двора уведет. У кого и жены нет, того самого в рабство угонят. Вот так. Но важнее было другое. Что после того, как баскак собрал дань, к крестьянину или к русскому мужику приходил сборщик дани от своего князя русского. Оплатить дань этому князю, деньги, налоги, мужику было нечем, потому что баскак собрал все, оставил только на прожиток. И у мужика возникал вопрос, а зачем вообще тебе такому красивому князю налоги-то платить? Мы теперь хановы. Ханова власть вот в лице баскака рядом с нами. А ты нас от хана защитишь? Нет, не защитишь. А зачем тебя такого красивого кормить? Зачем ты нам вообще такой нужен? Вот какие крамольные мысли возникали в головах мужиков. И это было не случайно. В этом заключалась политика Орды. Аристократия покоренных народов должна была принимать участие в военных походах под знаменами ордынских ханов. Вот в 1278 году русские полки ходили, штурмом взяли ясский город Дедяков. Замечательно. Только что забыли русские на Кавказе, совершенно непонятно, но вот хан повелел и пошли воевать. Потери, да, безусловно, аристократия слабеет. А второй подрыв аристократии – это когда из-под нее вынимается налоговая база. Нету у князя денег. Некуда им их взять. Все собрал баскак. Князь начинает на мужиков давить, баскак говорит, не надо, канас. Ты хану убыток причиняешь. Данников ханских разоряешь. Плохой канас. Нехорошо о тебе хану скажу. Иные города запустевали, разорялись, прекращали все княжеские династии именно деятельности баскаков. И что ж дало дальше такой народ? Аристократия вымирала и выбивалась вот в этих покоренных войнах под чужими знаменами. И все, народ исчезал. Геноцида не происходило, люди-то оставались жить. Но просто вот были волжские булгары. Не стало волжских булгар, вместо них теперь волжские татары. Были половцы, не стало половцев, вместо них тоже татары, поволжские, степные. И так далее. То есть вот это был механизм перемалывания народов. Русские князья его очень хорошо понимали. Именно против татарского числа, по одной из версий, поднял восстание брат Александра Невского, князь Андрей Ярославич, и тверской князь Ярослав Ярославич. Он младшие братья подняли восстание, и закончилось оно тем, что пришел сюда татарский воевода Дюдень, и землю русскую сотвориша пусту, разбил их Дюдень. И Александр очень хорошо понимал, как не угождая хану, как не угождая улусу,
вот еще 10, 12, 20, 30 лет работы вот этой баскаческой машины, и все, русская земля исчезнет. Потому монголы вполне равнодушно смотрели на то, во что там веют русские, как они одеваются. Потому они не навязывали свой нрав, им было все равно, потому что машина переработки работала, и все, на выходе должны были получиться вот готовые подданные хана. И вот последние деяния Александра Невского, последние деяния его жизни, связанные с Ордой, они начинаются с восстания против баскаков, которое поднялось в русских городах. Сейчас я даже возьму цитату. В 1262 году. Это восстание выглядит как стихийное проявление народного гнева. Давайте почитаю просто. Вот, читаем из Лаврентьевской летописи. «Избави Бог от лютого томления басурманского людей ростовской земли. Вложи ярость в сердца христиан, не стерпели они насилия поганых, собрали вечи, выгнали из городов из Ростова, из Владимира, из Сузли, из Ярославля, ибо откупали те окаянные басурманы дани, от того великую пагубу людям творяху, порабощаша зарезы, и многие души христианские в разные земли уводя. Видя же то, человеколюбец Бог послушал молитвы матери своей, избавил людей своих от беды». То есть восстание выглядит народным. Собрались люди на вече и вот изгнали. Но уж больно широк охват восстания. И наблюдается еще интересно. В более поздних летописях пишется очень четко. Никоновская летопись. Того же лета совет бысть против татар по всем городам русским. Тех же властителей посади по всем городам русским царь Батый, а по убиению Батыя сын его Сартак, а после него иные. Князья же русские договорились между собой и изгнали татар из градов своих. Было же от них насилие, ибо откупали богатые у татар дани, сами обогащались, а многие люди убогие за проценты в рабство шли. И так изгнали князья русские татар, а иных убили, а иные крестились от них во имя Отца и Сына и Святого Духа. Тогда же убили в Ярославле Изосиму отступника. То есть инициаторами восстания выступают князья. В Устюжской летописи есть еще одно уникальное свидетельство. В лето 6070, 1262 год, было побиение бусурман по всем градам русским. И побили татар, не терпя насилия от них, потому что умножились татары по всем градам русским. И осадчники жили безвыездно. Тогда же засим убили злого преступника в Ярославле. На Устюге был язычник Богуй Богатур. И взял он некую христианина дочь девицу насилием на постель себе. И пришла на Устюг грамота от великого князя Александра Ярославича, чтоб татар побивать. Дальше идет рассказ, как устюжане ту грамоту выполнили, а Татаин решил принять христианскую веру, а насильственно взятая девица его умолила у жителей, принял христианскую веру, основал церковь, стал замечательным человеком. Но для нас здесь интересно другое. Для нас в этой истории интересно прямое указание на роль великого князя Александра в организации этих погромов. И что происходит дальше? Александр отправляется в Орду, ведет переговоры с ханом Берке, и после этого характер русско-ордынских отношений меняется. Какие изменения мы видим? Во-первых, не следует наказание русских земель за погром ханских баскаков. Во-вторых, с этой поры характер баскачества меняется. Дань начинают собирать не баскаки, а сами русские князья. Появляется такое явление, как ярлык великого хана. И уже через некоторое время мы видим стандартную практику. Каждый русский князь, вступая на престол, отправляется в Орду, где хан выдает ему ярлык, то есть грамоту, в которой говорится, что хан признает князя такого-то князем таким-то, жалует его же собственными княжескими землями и принимает на должность сборщика дани с собственных земель. И у русского мужика теперь нет вопросов, кому он платит дань. Дань у него забирают одни и те же люди. Часть этой дани у русского мужика не остается вопросов, кому он платит дань. Дань у него собирают все те же княжеские люди. Часть это ордынский выход, который идет в Орду хану. Часть
это то, что остается князю, следующий ему налоги. Власть в русской земле становится единой. Русская аристократия получает шанс на дальнейшее бытие. Она сохраняется как таковая. А это значит, что сохраняется шанс на дальнейшее историческое бытие всего русского народа. До нас неизвестно, как именно Александр договорился с ханом. Вполне возможно, что Александр воспользовался конфликтом, который начинается между Улусом Джучевым и центральным правительством в Каракаруме. Тем более, что монгольский хан Хубилай переносит столицу в Хан-Балык, это китайский Пекин, и постепенно теряет связь с западными улусами. Они постепенно отлагаются от него. Все больше и больше становятся самостоятельными государствами. И, скорее всего, Александр заключил именно договор с ханом Берке, который подразумевал включение русской аристократии, прежде всего княжеских родов, княжеских владельцев русской земли, в число, значит, в состав вот этой элиты нового государства. К чему привело? То есть теперь эти люди были нужны. Вот эта машина переработки народов в отношении Руси была приостановлена. Да, князьям приходилось теперь самим собирать дань. Это усиливало их зависимость от хана и приводило к не только ущербу чести, но и к другим издержкам. Приходилось постоянно ездить в сарай, отвозить туда дань. Там возникало множество проблем между князьями, множество споров. Но важным было то, что теперь на Руси сохранилась одна номинальная власть. Хан для русского мужика теперь был где-то далеко. На Волге он где-то есть, да, он может прислать грозных воинов, он может всех здорово покарать, но начальник над русским населением один, это собственный русский князь. И вот этот этап смены русско-ордынских отношений, смена вассалитета Руси с подчинения великому хану в Каракаруме, конкретному хану на Волге, ближнему хану на Волге, и смена механизма сбора дани, именно это деяние и дало Руси шанс на дальнейшее историческое бытие. И как раз переломный момент этот связан с последней поездкой Александра Невского в Орду. У нас нет четких доказательств, исторических доказательств, что именно Александр договорился об этом, но перемена отношений в Орде, Руси и Орды происходит именно в этот период. И поэтому мы вправе поставить Александру Ярославичу то, что он не просто договорился с Ордой, а то, что договоренность, которую он заключил в Орде, и дала Руси шанс на дальнейшее историческое бытие. Нельзя сказать, что потомки этим шансом тут же воспользовались. Сыновья Александра Ярославича устроили безобразную внутреннюю усобицу между собой, Дмитрий и Андрей, приводили татар на землю русскую, чего тут только не было. Но нашлись и умные люди. Нашелся и младший сын Даниил Александрович, князь Московский. У него будут и другие сыновья, и уже государь Московский, используя вот эти свои положения ханских данщиков, начнут усиливать свою роль в русской земле. Но это уже совсем другая история. Подведем итог. Реальный князь Александр Ярославич, прозванный впоследствии историками Невским, жил в сложнейшую для Руси эпоху. И хотя он не был гением, он не был вдохновленным человеком, он был хорошим русским князем. А быть хорошим князем в эпоху, когда рушится цивилизация, рушится мир, это уже было очень много. Он защитил интересы Руси в конфликте с Северо-Западе. Он на какое-то время сдержал натиск литовцев. Забывают про войны Александра Невского с Литвой, а они были многочисленные, и Александр наносил довольно серьезные удары по Литве. Он сумел изменить систему отношений Руси и Орды. Можем приписать ему эту заслугу. Он был хорошим князем. Когда его хоронили, народ по свидетельству летописцев плакал. Конечно, летописец писал панигирик князю. Но ведь не про всякого князя такое напишут.
И не про всякого князя летописец такое писал. И поэтому действительно для его современников казалось: «Зрите, братья, яко закатилось солнце земли русской». Возможно, солнцем земли русской он действительно был и для современников. И тем самым оставил свое место в истории России. Александр Ярославич подошел к штурвалу русского корабля в тот момент, когда этот корабль бил о скалы, ломало, и, в общем-то, шансов на то, что он останется на плаву, было совсем немного. Он сумел не дать ему утонуть. И тем самым дал шанс России на дальнейшее бытие. Тоненький был этот шанс, очень тоненький. Его дальний потомок, великий князь московский Семен Гордый, умирая от чумы, будет писать в своем завещании: «Свеча бы не угасла». Он будет сравнивать свое княжество с крошечной свечкой, на которую дунь потухнет. Но не дунули. Свечка разгорелась. Замечательную русскую историю. Поэтому, когда говорят, нужен ли в Москве памятник Александру Невскому, нужен. Безусловно, нужен. Более того, в Москве он и был. В начале 20 века на Миусской площади началось строительство грандиозного собора в память Александра Невского и государя-императора Александра II, царя-освободителя. Собор снесли в начале 40-х годов. На его месте типовое бетонное здание Дома детского творчества. Только бронзовая дощечка напоминает о том, что здесь когда-то стоял величавый храм. И если уж мы хотим достойно отметить память Александра Невского, то, конечно, в Москве нужен величественный храм его чести. Но это дело будущего. Есть о чем подумать. Спасибо за внимание.